Сейчас мы пройдемся еще по нашему объекту Раздольная. Посмотрим, как у нас сейчас выглядит камин. Камин, правда, еще не облицован, но тем не менее уже выглядит фантастически. Ну, а чтобы и потом вы увидите в следующих сериях. Итак, смотрите. Совсем недавно мы установили вот такой камин. Видите, крутяк. Вот здесь у нас будет, давайте еще разок спущусь, здесь у нас будет такая беседка. Крытая наверху беседки, вот здесь будет уложено стекло, которое будет нас защищать от дождя. Сам пол будет выстелен террасной доской. Ну и, соответственно, да, будет такая у нас возможность выходить прямо из террасы и любоваться вот таким классным камином.